Ідемо далі. Синоптики прогнозують, що з середини тижня дощі тільки посиляться. А от на що сподіватись сьогодні розкаже погода від народу: добре утра. Погода народа присуждают Маю звання самого любимого місяця. Тому що какой бы ни була погода, вона все одно приятная. Во вторник на востоке с утра преимущественно ясно, днем пасмурно. На Харьковщине гроза. Температура в начале дня 23, днем плюс 28 градусов. О, на западе утром ясно, днем облачно. Температура утром до 19, днем до плюс 24 градусов. А в Карпатах местами ясно, местами малооблачно и 22 градуса тепла. В северных областях Утром облачным днем грозы. Температура утром 23, днем до 27 градусов выше нуля. В южных областях утром будет солнце, а днем ожидаются грозы. В начале дня будет до плюс 22 днем до плюс 28 градусов. А в Крыму утром преимущественно ясно. Днем облачно, местами дожди и снова грозы. Температура до плюс 27 градусов. Маргарита, скажи, пожалуйста, а ты боишься грозы? Да, очень. Почему? Потому что там всегда угрозы и всегда прячусь по одеялам. В центральных областях утром преимущественно ясно. Днем дожди, грозы. В начале дня до плюс 21, днем потепление до 26 градусов. В Киеве, где мы находимся, облачно днем стоит. Стоит подготовиться к грозе. Температура в начале дня 23 градуса, а днем 27 градусов выше нуля. Это был прогноз погоды на 21 мая. Погода от народа напоминает: как день начнешь, так его и вы проведешь. Пока!